Бесцветный герметик бортов из профессиональной линейки БХЗ предназначен для уплотнения зазоров. В банке он имеет серый оттенок, но при нанесении он остается прозрачным. Герметик является прямым аналогом европейского производителя расходных материалов для шиномонтажа и не оставляет черных следов, в отличие от герметика бортов из нашей классической линейки. Также герметик можно использовать в качестве средства для облегчения демонтажа и монтажа покрышки на диск при отрицательных температурах, так как герметик более устойчив к низким температурам из-за специальной рецептуры. А вы пробовали наш бесцветный герметик Борта? Пишите в комментариях.